Много поездила, много повидала. И вот однажды в Саратовской области две старушки дали мне прекрасную песню. «Вы сестрицы-подруженьки». Эта песня, они мне рассказали о том, что эта песня исполнялась под колокола в старину, когда невесту вели в церковь венчаться. Звонили колокола, и на фоне этих колоколов плакальщицы пели вот эту обрядовую свадебную песню. И одна старушка взяла чугунок, а другая колотушку. И между куплетами они имитировали таким образом колокольный перезвон. И когда я услышала эту песню, я столкнулась с мыслью о том, что как же ее петь? Ведь она существует такой тип песен, которые не ложатся под гитару, под стилизацию, под манеру исполнения. Я, конечно, хотела ее оставить такой, какой я ее услышала вот от этих старушек, когда они мне ее напели. Разбейте-ка гроба.